Всем привет! Вы смотрите видеоверсию сайта «Моя Москва онлайн». Врач предупредил об опасности храпа. Как сообщил радио «Спутник», врач Алексей Кошелев, люди при храпе задерживают дыхание. Такие паузы могут длиться до 10 секунд. По словам Кошелева, это наносит вред здоровью. Как уточнил врач, при ночной остановке дыхания человек начинает получать меньше кислорода. Это может вызвать проблемы с сердечно-сосудистой системой. При задержке дыхания мозг человека пробуждается и восстанавливает этот процесс. Результатом становится нарушение сна и усталость в течение всего дня. На этом у меня пока все. Больше новостей на сайте mymsk.online. До скорого!